Голос. Встречаем. Встречай, встречай. Сам начинайте. Встречай. Молодец, отлично. Все, не спеши. Переднюю ручку не опускай. Выйди туда. И еще, говорил еще. Сам начинай. Отвечай. Собрано, не собрано. Застаивайся. Подбил удар, шагай. Сам начинай. Лево. Почаще лево. Чаще лево. Работай лево чаще. Отвечай право. Расскажи. Не надо. Все, еще начинай. Руки, Денис. Начинай. Передней рукой две царапины. Голову. Чуть почуть. Две царапины, передней, правой рукой. Работай первым. Молодец. Хорошо. Собрано. Молодец. Хорошо. Тише, придет. Все, что ли? Работаем. 10 секунд. Концовочка. Сам первым номером. Отлично. Внимательно слушай. Красному отдыхает Храпов Денис. Представляет клуб Кораблинский дом творчества. Провел один бой, одержал одну победу. Тренер Лобанов. Красный угол.